Вы входите в комнату, ожидая увидеть привычную картину. Вашу кошку, растянувшуюся на солнечном пятне, или услышать ее приветственное мурчание. Но вместо этого вы сталкиваетесь с тишиной, которая кажется оглушительной. Вчера она играла с фантиком, сегодня утром она съела свой завтрак, а сейчас ее больше нет. Внезапная смерть кошки — это один из самых травмирующих опытов, с которыми может столкнуться владелец, потому что она оставляет после себя лишь пустоту и мучительный вопрос «почему?». Мы привыкли думать о наших кошках как о выносливых маленьких хищниках, но правда заключается в том, что их организм — это тонко настроенный механизм, где одна маленькая деталь может привести к мгновенному сбою. Сегодня мы погрузимся в самые глубокие и часто скрытые причины, по которым жизнь кошки может оборваться в один миг. Мы разберем невидимые угрозы на вашей кухне, генетические бомбы замедленного действия, и те самые моменты, когда кошачья природа маскировки оборачивается против нее самой. Глава 1. Великая иллюзия здоровья. Прежде чем мы перейдем к списку конкретных причин, мы должны понять одну фундаментальную истину о кошачьей биологии. Кошки мастера скрывать свои болезни. В дикой природе демонстрация слабости — это приглашение для хищника, поэтому эволюция научила их страдать молча. Кошка может болеть неделями, но вы не заметите ничего, кроме того, что она стала чуть больше спать или ее шерсть стала чуть более тусклой. Часто то, что мы называем внезапной смертью, на самом деле является кульминацией процесса, который шел долгое время. Вы можете не замечать постепенной потери веса или того, что кошка стала более раздражительной, пока орган не откажет окончательно. Если ваш активный и дружелюбный кот внезапно стал агрессивным или, наоборот, тихий домосед превратился в комок нервов, это не просто каприз, это сигнал тревоги. Глава 2. Смертельная красота в вазе. Самый коварный враг часто выглядит как подарок или украшение интерьера. Лилии. Большинство владельцев даже не подозревают, что все части этого растения, от корней до пыльцы и лепестков, являются смертельным ядом для кошек. Механизм разрушения здесь пугающе быстр. Кошке достаточно лизнуть каплю воды из поддона, где стоит ваза с лилиями, или случайно смахнуть пыльцу с шерсти во время умывания, чтобы вызвать острую почечную недостаточность. Без немедленного лечения кошка может погибнуть всего за 48 часов после контакта. Это одна из самых частых причин внезапного отказа органов, когда владелец даже не связывает болезнь с цветами на столе. Помимо лилий, в список растительных убийц входят фикусы, алоэ, бегонии и английский плющ. Глава 3. Токсичный десерт виноград и изюм. Вы перекусываете виноградом, и одна ягодка падает на пол. Ваша кошка, движимая любопытством, съедает ее. Для нас это фрукт, для нее биологический яд, токсичное вещество которого до сих пор остается загадкой для науки. Виноград и изюм вызывают у кошек внезапный отказ почек. Сначала это проявляется рвотой и вялостью, но затем почки просто перестают фильтровать токсины из крови. Есть клинические отчеты о кошках, которые погибали после того, как съели всего несколько изюминок из утренних хлопьев хозяина. Смерть наступает в течение нескольких дней, и без экстренной помощи повреждения почек становятся необратимыми. Глава 4. Сердце, которое останавливается без предупреждения. Если мы говорим о смерти, которая наступает буквально в течение нескольких минут, то главной причиной здесь является болезнь сердца, в частности, кардиомиопатия. Это состояние особенно коварно, потому что во многих случаях первым и единственным симптомом болезни является сама смерть. Хотя это чаще встречается у породистых кошек, таких как мейн-куны или персы, от этого не застрахован никто. Сердечная мышца может утолщаться или растягиваться до тех пор, пока электрические импульсы не дадут сбой. Еще одним фатальным осложнением болезни сердца являются тромбы. Тромб может оторваться и отправиться в мозг, легкие или сердце, вызывая мгновенную гибель.
Если тромб блокирует кровоснабжение задних лап, седловидный тромбоз, кошка внезапно теряет способность двигаться, испытывает невыносимую боль и начинает громко кричать. Это критическая ситуация, часто связанная с проблемами сердца. Глава 5. Кухонные токсины. Лук и чеснок. Мы часто делимся с кошками едой со своего стола, считая, что немного не повредит. Но продукты семейства луковых, лук, чеснок, шалот содержат пропилдисульфид, вещество, которое разрушает красные кровяные клетки кошки. Это приводит к гемолитической анемии, когда организм кошки больше не может доставлять кислород к органам. Самое опасное здесь то, что вред причиняют даже крошечные дозы. Кошке не нужно съедать целую головку чеснока, достаточно лизнуть сковороду, на которой жарился лук, или съесть детское питание, где в составе есть луковый порошок. Симптомы могут проявиться через несколько дней: бледные десны, одышка и темная моча. В тяжелых случаях это приводит к коллапсу и гибели, если не было сделано переливание крови. Глава 6. Шоколад и кофеин, сверхстимуляция систем. То, что для нас является бодрящим напитком или сладким удовольствием, для кошки мощный стимулятор нервной системы, который ее организм не может переработать. В шоколаде содержится теобромин, который печень кошки расщепляет крайне медленно. Даже небольшое количество темного шоколада может быстро накопиться до опасного уровня, вызывая судороги, нарушение сердечного ритма и смерть. Кофеин действует аналогично. Всего несколько листков крепкого кофе или глоток чая могут вызвать гиперактивность, тремор, коллапс и остановку сердца. Поскольку кошки маленькие, даже одна таблетка обезболивающего с кофеином или энергетический гель могут стать фатальными. Глава 7. Невидимая угроза. Мочевая закупорка. Эта причина особенно актуальна для владельцев котов, самцов. Закупорка мочевыводящих путей – это чрезвычайно распространенная и смертельно опасная проблема. Из-за особенностей строения у котов чаще образуются пробки из кристаллов или слизи. Если кот сидит в лотке, тужится, но ничего не происходит, или кричит от боли во время процесса, у вас есть всего 72 часа, прежде чем он погибнет. Когда моча не выходит, токсины и калий накапливаются в крови, что приводит к остановке сердца. Это экстренная ситуация, требующая немедленного визита к ветеринару. Глава 8. Скрытая химия дома. Мы стараемся поддерживать чистоту, но наши чистящие средства могут стать причиной трагедии. Антифриз – одна из самых частых причин отравления. Он имеет сладкий вкус, который привлекает кошек, но даже чайная ложка вызывает необратимый отказ почек. Бытовая химия, жидкости для стирки и дезинфекции могут вызвать химические ожоги, рвоту и затрудненное дыхание при попадании внутрь. Также огромную опасность представляет ацетаминофен, парацетамол обычное. Человеческое обезболивающее является сильным ядом для кошек и часто приводит к летальному исходу. Никогда не давайте кошке лекарства из своей аптечки без консультации с врачом. Глава 9. Травмы и тихое внутреннее кровотечение. Для кошек, имеющих доступ на улицу, средняя продолжительность жизни составляет всего 2-5 лет, в то время как домашние кошки могут жить до 20 лет. Уличные кошки подвергаются риску нападения животных, столкновения с машинами и падения с высоты. Травма может не быть очевидной сразу. Кошка может прийти домой после драки или удара машиной, выглядеть нормально, но умирать от внутреннего кровотечения или повреждения органов. Падение с высоты также может привести к разрыву легких или внутренних органов, что закончится внезапной смертью через несколько часов или дней. Глава 10. Удушье и опасные игры. Иногда причиной смерти становится обычный предмет. Пластиковые пакеты могут стать ловушкой, приводящей к удушению, если кошка запутается в них. Мелкие предметы, такие как резинки для волос, детали игрушек или кости, могут застрять в горле. Особую опасность представляют кости, особенно вареные. Они становятся хрупкими
и при разгрызании расщепляются на острые осколки, которые могут проткнуть пищевод, желудок или кишечник кошки. Такие травмы вызывают невыносимую боль и могут привести к смертельным инфекциям. Глава 11. Диабет и скрытые метаболические сбои. Растущий уровень ожирения среди домашних кошек привел к увеличению случаев диабета. Если диабет не контролируется, у кошки может развиться критическое состояние кетоацидоз. В этом состоянии клетки организма буквально начинают голодать, потому что сахар не может попасть внутрь без инсулина. Это приводит к накоплению кислот в крови. Симптомы включают чрезмерную жажду, вялость и рвоту, и без немедленной медицинской помощи это состояние быстро приводит к смерти. Глава 12. Генетика черных кошек – лучшая выживаемость. Интересный факт. В 2026 году ученые обнаружили, что черные кошки могут обладать генетическим преимуществом. Гены, отвечающие за черный окрас, связаны с повышенной устойчивостью к некоторым вирусам, таким как кошачий СПИД. 5. Эти мутации действуют как своего рода генетическая броня, делая черных кошек более выносливыми к болезням, которые убивают других. Возможно, эволюция создала в лице черной кошки идеального выживальщика. Как мы можем их защитить? Внезапная смерть пугает своей непредсказуемостью, но во многих случаях мы можем ее предотвратить. 1. Сделайте дом безопасным. Уберите лилии. Закройте доступ к бытовой химии и лекарствам. 2. Следите за питанием. Исключите лук, чеснок, шоколад, виноград и сырую рыбу, которая разрушает витамин B1. 3. Регулярные осмотры. Поскольку кошки скрывают боль, ежегодные анализы крови могут выявить проблемы с почками или диабет до того, как они станут фатальными. Профилактика паразитов. Сердечные черви, heartworms, передающиеся через укусы комаров, могут вызвать внезапную остановку сердца и легких. Ежемесячные препараты могут спасти жизнь. Заключение. Ваша кошка – это удивительное существо, результат миллионов лет эволюции, объединяющий в себе грацию хищника и уязвимость домашнего питомца. Ее жизнь хрупка, и она полностью зависит от ваших знаний и внимания. Да, мы не можем контролировать все, но мы можем минимизировать риски. Берегите своих маленьких сородичей. Обращайте внимание на малейшие изменения в их поведении, ведь это их единственный способ сказать вам, что что-то не так. И помните, ваше внимание сегодня – это шанс на их долгое и счастливое завтра. Напишите в комментариях, сталкивались ли вы когда-нибудь с внезапной болезнью у кошки? Знали ли вы об опасности лилий или изюма? Поделитесь этим видео, чтобы спасти чью-то жизнь. До встречи в следующем видео.